Это рекламная модель ну, у нас рекламная модель везде наверное у нас так же как и в интернете очень если товары то либо смс ки операторы отрезают 50 процентов карточки работают плохо либо терминалы тоже вот сейчас тренд по поводу общей самости платежами идти терминалы хорошая штука позволяют пользователю ввести, пополнить свой какой-то виртуальный э, аккаунт и реклама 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 что есть в мобильных приложениях на самом деле очень интересная ситуация, если мы говорим, вот, например, про аудиторию журнала печатного того же корреспондента. Да, 50 тысяч издания, и журнал читается несколько раз, там 2-3 читателя, предположим, 100 тысяч можно говорить, увидят мою рекламу на какой-то странице в корреспонденте потребителей. И iPhone приложение, которого сейчас... 11 тысяч пользователей, и э, это, соответственно, аудитория намного меньше, чем печатного издания. Но если я хочу рекламировать фонду э, или Мазду, или вообще автомобиль какой-то, то среди iPhone потребителей встретить э, покупателя намного более вероятнее, чем среди печатной версии журнала «Корреспондент». Ну, потому что, понятно, это определенный уже сегмент, и цена в 600 долларов – это уже отсечение, и это уже высокая аудитория с большим доходом, с определенным каким-то стилем жизни и с какими-то предпочтениями в потреблении. Соответственно, интегрировать рекламу пока еще по тому, что есть сейчас, кто выпустил, как выпустил. Чем? Чуть дальше есть, но рекламу пока никто не интегрировал. А первые попытки будут, над которыми мы... В принципе, начинали работать, я думаю, эти работы продолжатся. Вот Adriver, если вы знаете систему открутки рекламы на сайтах, которые пользуются, тот же корреспондент и всякие медиа и много других adriver можно легко синтегрировать и дать возможность в мобильных приложениях также показывать эту рекламу и работать с клиентами. Теперь украинские издания. Что сделано? Ну, перед этим я немного, конечно, западных, CNN. Понятно, CNN. например шоу-танцы со звездами подкрепляется еще телевизор да идет шоу танцы со звездами разрабатывается мобильное приложение через которое можно как увидеть дополнительный контент как взаимодействовать с шоу через комментарии через отзыв через голос за своего участника так и посмотреть вообще там дополнительные уроки это они у нас пока такого нет. у нас например есть «Монетка». как неудивительно в айфоне, давно появился, год или полтора назад. Это мобильное приложение, которое позволяет читать его вот, работы, монографии. Но что интересно, вот, вот слева вы можете увидеть этот баннер, это два скриншота баннера. Вот выглядит он так. Петр Симоненко, бедный и богатый вы видите, потом он сменяется на читать на айфон. Ну как бы. Ну, получается, что он, наверное, осознавал ли он, что он таргетируется на аудиторию, которая э, уже богатая, да, например. Либо он таргетировался на свой электорат, ну, который, э, его электорат на самом деле, не люди с Айфон. Сложно сказать. Ну, ну, да. Тут вообще ну, да, вот есть немного такая, не та реальность, в которой живут наши политики, в которой все существует, но тем не менее, кто-то просто нашелся в его окружении, который мог это сделать, который говорит, вот классная, классная тема, у Ющенко есть тоже iPhone или еще что-то, например, да, давай мы тебе сделаем. Может его молодая жена сделала? Может она журналистка? Журналист. Может быть. она его сделала? Ну, как бы информация об этом практически не было, была на сайте, был какой-то там где-то пресс-релиз, и, соответственно, внимания не было уделено. А что, что говорит о том, что это было сделано, ну, знаете когда давайте сделаем, ну, давай сделаем. Ну, сделали, баннер повесим, там, я в мастер делаю, сайт и так далее. То есть это не системный подход, который ни к чему нет. Также самый первый еще сделал канал 24. Канал 24 выпустил iPhone-приложение. Это самый-самый первый, тоже в 2008 году, конец, да, конец 2008 года был, это возможность читать новости последние и просматривать видеоматериалы, видеосюжеты соответственно, из этих новостей. На сейчас порядка 5000 просмотров видеосюжетов ежедневно они имеют из этой аудитории, которая за это время они насобирали. Насобирали они порядка 70 тысяч, говорят, установок, но из них активных, ну, понятно, намного меньше. И плюс приложение давно уже не обновлялось, не обновлялось именно программно, да. Контент, понятно, новый, каждый раз актуальный и очень популярный среди диаспоры, например. Потому что, общаясь как бы с разработчиками, они говорят, что если перестают перестает работать, то мы получаем звонки из Канады на таком интересном украинском языке, которые спрашивают, в чем же дело. Среди того, к чему мы имеем некоторые отношения, да, и то, что мы стремимся развивать, вот я уже упоминал, корреспондент сделали. Это тоже мобильное приложение для чтения новостей, для просмотра фотографий, для интегрированной функции взаимодействия пользователей через социальные сети. Вот тот лайк, о котором говорил Ярослав, уже здесь встроен. Можно сразу, даже не лайк, а поделиться. Это немного другая штука поделиться через Facebook, поделиться через Twitter и тем самым да, распространять новости. Из показателей вот 11 тысяч установок, 3 500 в неделю читателей, это то, что есть сейчас. Рекламодателям очень интересно. По чем меряется интерес? Он пока меряется так, что когда происходит продажа и тот, кто продает случайно, упоминает, а еще у нас есть iPhone приложение, то всегда на лице э, того, кто кому-то да, продается на интерес. О, iPhone приложение это интересно. Да, что вы можете предложить? Предложите. Мы говорит, да ничего пока не могу предложить. Еще не умеем продавать рекламу, потому что еще не сделано, и потому что и так, далее. Но э, однозначно, однозначно, это очень интересно. И вот из тоже тут у меня кейса нету, но в Украине единственный, кто сделал брендирование и продава, продолжает его делать, это Gloss.ua, City сети гид по ресторанам, по кафе, по барам, Киева, который два раза брендировал свое приложение мобильное, брендировал Тупоргом и брендировал э, Хондой, по-моему. И по тем цифрам, которые мы знаем, это брендирование стоило порядка 30-35 тысяч гривен, и 20 таких брендирования, но точно окупило затраты на разработку и позволило заработать. Наши медиа вот скоро, скоро будет это, это будет еще у точки тоже скоро будет. Точка тоже сразу же вслед за корреспондентом. Айфон приложения у них порядка 6 тысяч всего лишь установок а сейчас. И ну, точка, если точка сейчас только в развитии, не активно развиваются, все мы видим баннера, мы видим рекламу, поэтому они в статусе догоняющего и на мобильной технологии. Пятый канал. Это вот тоже очень классный кейс, такая пипетка на рынок. А, а можно ли показывать телевизор и будет ли это интересно как телевизор? Вот для меня на самом деле это интересно. Почему? У меня дома нет телевизора. А зайти иногда посмотреть новости хочется. И пятый канал сделал тоже мобильное приложение. Если вам интересно по поводу того, была ли это наша инициатива, то... Вот как в случае с корреспондентом, как в случае с точкой, так и в случае. Вообще со всеми случаями, которые вот вы здесь видите, это не случаи, когда мы продали. Это не случай, когда мы пришли и сказали, а вот здесь классная штука, давайте сделаем, сделаем бесплатно, или нам, вы нам заплатите какие-то деньги и так далее, и заработаем и тому подобное. Мы это делали, потому что к нам пришли. То есть мы об этом мы специализируемся, мы работаем на... С Америкой, мы работаем с Европой, мы работаем с Россией, да, и к нам приходят, мы слушаем и мы помогаем этому быть. Поэтому пятый канал тоже та же история, что пятый канал хочет и сам понимает необходимость этого. Э -э, прямая трансляция. Прямая трансляция всего пятого канала на iPhone, на iPad. Это вот все, все. Все мобильное приложение, что оно позволяет. Восемь с половиной тысяч установок за два с половиной месяца, всего лишь или за два сентябрь, середина сентября, сколько там, октябрь, ноябрь, два с половиной месяца. Восемь с половиной тысяч. А корреспондент пять месяцев собирал свои одиннадцать. Ну так, для сравнения. То есть сейчас скорости увеличиваются. Ну плюс, опять же, пятый канал, он имеет, может быть, большую аудиторию, через, если там это где-то показывается реклама на, именно на канале. И две тысячи зрителей в неделю, и около там 800 в день. 800 человек в день смотрят пятый канал по там сессии от 5 до 30 минут. Это как раз просмотр новости или какой-то передачи через iPhone и через iPad. iPad это уже домашнее устройство, которое в семье очень так сказать, как сказать, шаренный ресурс, да, это ну, понимаете, что такое шаренный. шаренный да? Кто не понимает, что такое шареный? <laughs> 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 ну поднимите руку, не стесняйтесь. Общий, общий, это, это означает общий, общий ресурс. Это когда, э, вот если мобильный телефон это мой, да, вот он мой, а, а это общее, я пришел, я его кинул на диван, взяла моя жена, пошла рецепт готовить, нашла рецепт, взял мой ребенок, запустил игрушку обучающую, пошел играться, я потом пришел, запустил пятый канал, посмотрел новости. UBR. UBR это тоже вот то данных нет, только вышел буквально на днях был пресс-релиз на iPhone, iPad приложение и рекламы тоже пока нет. Реклама будет. Все, все, все пробуют, все пробуют, но все понимают однозначно, что там есть аудитория, и эта аудитория чего-то стоит она вы выбранная, и ну, в будущем мы это увидим. Из-за того, как это необычно можно использовать, ну не то, что необычно, на самом деле это обычно уже это используют очень часто, вот ты репортер, да, у CNN есть iReport. Они запустили iReport почти сразу же с выходом iPhone версии еще полтора два года назад я не помню давно. Когда э, идея в том, что э, очень много событий происходит на улице, я могу стать э, случайно, не случайно участником пожара, происшествия, на майдане побывать, когда пришел, например, депутат какой-то в лагерь, э, да, что-то сказал. Я это все могу заснять на фото, на видео, дописать комментарий и отправить, ну, например, в тот же CNN, если мы говорим о CNN iReport. В России э, Риа новости э, тоже очень продвинутая в этом отношении, которые осваивают мобильные медиа. Вот буквально вчера, 30 ноября, запустила «Ты репортер. Вот то же самое у них есть проект вебовский, который существует какое-то время. Этот проект выиграл даже какую-то номинацию на мобайл э, э, чего-то там Awards. Не помню, как называется это смотр мобильных приложений среди каких-то общественно значимых, с разных стран, со всех, и вот Россия была с Т-репортером, и сейчас они выпустили мобильное приложение, когда я могу опубликовать новость, свидетелям которой я стал сразу же подкрепить материалом, это проходит модерацию, это не просто так сразу уходит, все, что я напишу, проходит модерацию, и значимые новости попадают как в ленту сюда, так и, понятно, являются материалом для использования в публикации новостей на больших ресурсах РИА, как в интернете, так и в телевидении.